Je retourne en Tchétchénie, 20 ans après le début de la guerre. 10 ans après mon dernier voyage, je reviens sur cette terre blessée, cette terre oubliée. Toutes ces années, j'ai gardé en moi ces rencontres, ces visages, ces lieux, ces images de l'agonie d'un peuple et de son incroyable résistance à l'armée russe. J'entends encore le son des bombardements de civils. J'entends les cris. J'ai en mémoire les arrestations des hommes et des femmes, et les atchistki, ces rafles où des milliers de Tchétchènes ont disparu. Le conflit a fait plus de 150 000 morts, 1/5 de la population. Qu'est devenue la Tchétchénie? Qu'est devenue Grozny, la capitale en ruine? Que sont devenus tous ceux que j'avais croisés? Aucune trace. Les tours de Grozny City ont tout effacé. Désormais, Vladimir Poutine est sur toutes les façades. Celui qui a orchestré la guerre, celui qui est venu au pouvoir en brisant la rébellion du peuple tchétchène, est célébré partout. À ses côtés, Ramzan Kadyrov, le jeune président tchétchène au bras de fer, mis en place par le Kremlin. Asphalte flambant, tour de verre et culte de la personnalité, l'ordre règne à Grozny. La religion y est maintenant omniprésente. Des mosquées aux coupoles d'or jaillissent partout. Je découvre des femmes, si libres à l'époque de la guerre, qui portent désormais toutes le voile. Ramzan Kadyrov a imposé la charia. Celles qui désobéissent sont pourchassées. Les passants aiment à flâner sur l'avenue Poutine, l'ancienne rue de la Victoire. Ils marchent, sans hésiter, sur les trottoirs des rues de la division parachutiste de Pskov et sur celle du général Trochev, ceux-là même qui les ont jadis traqués. Comment en est-on arrivé là? Comment ce peuple, qui depuis des siècles ne s'est jamais soumis, s'est-il finalement résigné? Je cherche celles et ceux que j'avais filmés. Beaucoup sont partis. Ceux qui restent ont peur de parler. Et puis, je retrouve Rosa. Le jour à Grozny, la vie semble belle. Mais la nuit, c'est une autre vie qui commence. On vit tous dans la terreur. La peur est plus forte aujourd'hui qu'à l'époque de la guerre. Soi-disant, c'est la paix, mais c'est une illusion.
Pendant la guerre, au moins, il y avait un front. On se cachait des bombes, des snipers, on se réfugiait dans les républiques voisines en espérant que la paix revienne un jour. Aujourd'hui, je n'ai même plus d'espoir. Quand vient la nuit, l'inquiétude commence. Je n'arrête pas de me dire, vont-ils venir m'enlever maintenant? Vont-ils venir et défoncer ma porte? On s'attend toujours au pire. Ils viennent, frappent à ma porte, exigent que j'ouvre. Ce sont des militaires. Ils ont des voitures sombres aux vitres fumées, des jeeps. La dernière fois, ils étaient garés en bas de chez moi. Je les voyais par ma fenêtre, ils étaient 8. Ils sont montés, ont frappé avec leurs poings, leurs pieds pour que j'ouvre la porte. J'ai fini par leur ouvrir. Je leur ai dit qu'à part ma mère et moi, il n'y avait personne ici. Je ne pouvais rien prononcer d'autre. J'avais la gorge séchée par la peur. Après, je ne me souviens plus de ce qui s'est passé. Tellement j'ai eu peur. Mais le lendemain, j'étais couverte de bleu. J'ai compris qu'il m'avait battue. Maman, n'aie pas peur. Ma mère est paralysée. Elle a fait plusieurs crises cardiaques à cause de ses raids. Ils l'ont tellement terrorisée qu'elle est tombée dans le coma plusieurs fois. Maintenant, elle est allongée et elle ne peut plus bouger du tout. Après toutes ces années de guerre, où les gens n'ont connu que les meurtres, les souffrances, les gens sont fatigués. Par désespoir, ils sont prêts à tout accepter. Ils font tous semblant d'être heureux. Et quand il y a les grandes fêtes, comme le jour de l'anniversaire de Kadyrov et de Poutine, ils ordonnent dans tous les lieux de travail d'aller les célébrer dans la rue. Si vous n'y allez pas, ils vous disent de ne pas revenir travailler. C'est comme ça que l'on fait la fête, sous la menace. Восстановленный город Грозный, восстановленная республика, восстановленная экономика, восстановленный авторитет нашего народа. И мы должны этим гордиться и дать правовую оценку. Сегодня мы вышли сказать слова благодарности нашему великому патриоту, нашему национальному лидеру, верховному главнокомандующему Владимиру Путину, что мы действительно помним и никогда не забудем те самые трудные дни, которые были у нашего народа, и как нас поддержал наш президент Владимир Путин.
Impression d'une schizophrénie collective, forcée, qui conduit un peuple à célébrer ses bourreaux. Grozny n'en finit pas de se construire. Ses tours sont celles de l'oubli. Elles engloutissent toute trace du passé. De plus en plus hautes, elles sont vides. Un leurre. Les appartements sont trop chers pour la majorité des Tchétchènes. Près de 40% de la population est au chômage. Je cherche toujours ceux que j'avais croisés pendant les années de guerre. Je retrouve enfin celles qui refusent d'oublier, les mères de Tchétchénie. Еще мужа и сына забрали военные в 95 году, 3 января. Ищу своего сына. 1 января 95 года он вышел покурить и больше не вернулся. Ворвались военные, поднялись с постели полуголую и увезли. Моего мужа рано утром 4 часа увезли военные. С тех пор у нас нет никаких вестей о него. Ищу сына. Он сидел по улице у нас. Он был «Жигули» белого цвета. И его забрали. Мой сын в 2004, 29 сентября, он вышел из дома и не вернулся. Он до сих пор ничего не известно. В 2004 году его забрали. До сих пор. Ему единственный ребенок он. Ищу мужа. Забрали его 6 января 2005 года. Отец твоих детей. Он стоял со мной на остановке возле ЖД вокзала. Подъехали на БТР, его забрали. Тебе анквайн харбал. Удир двое. Ладье, что квай, идетнак. Дела дейл дикне сатистис. Дали маликши мула. Аборвуш, дала, значит, дерз дают Есть данные, что информационные данные, что пропало более 18 тысяч человек. Как вы все знаете, я занимаюсь поиском людей с 95 года, и в моей бытности из тех, кого мы ищем, я знаю, что освободилось всего 2 человека. За 19 лет поисков больше определить судьбу кого-то из пропавших я не смогла. Мы не смогли. Не терять надежды. Придет день, когда мы получим всю информацию. Мы глубоко в этом должны быть уверены. Россия-то знает, где они находятся. Мы не знаем. И не дают нам знать об этом. يخنتشو أويلانسا ناخن يحصلوش بيسنتين الله برخش أيبوش غيلة أز جن رخزش دبوغوش أرتسنسك إقاعد شحونا يشيوتوش خلشو حيتخنا وخنا يقبوتوش السردم قيكبو بيحكي والشونا مخكنا قومنا يا مرت والشونا ملقيكر إقاعد أرتس أدوتوش إبيوخنا حيزيلا تخنا تخصنا Inlassablement, Madina Magomadova cherche. Sa quête pour des milliers d'autres femmes tchétchènes a commencé lorsque son frère a disparu, en 1995.
Madina reçoit régulièrement des menaces. Sa mémoire dérange. J'ai toujours cru que j'étais une personne forte, mais je suis épuisée. Si on m'avait dit que je chercherais pendant 19 ans, je serais devenue folle. Jamais je n'aurais pensé que ça durerait aussi longtemps. Pour toutes les familles de disparus, c'est une torture sans fin. On est comme des zombies. On marche, on avance, on se couche parce que le soir est arrivé et on se lève parce que le jour est là. Le reste du temps, on marche parce qu'on est encore en vie. Mais il n'y a aucune vie. C'est un tunnel noir où tu ne vois pas la lumière. Grozny cache ses souffrances. Capitale amnésique, elle se veut contemporaine et ville modèle. Elle célèbre son premier centre commercial et ses bâtisseurs d'avenir. Le président Ramzan Kadyrov se fait nommer le plus grand constructeur du monde. проявленной строительстве вводит в эксплуатацию торгово-развлекательного центра Гранд Парк в городе Грозный Чеченской Республики награждаются благодарственным письмом главы Чеченской Республики. Ici, c'est un régime totalement autoritaire, où Ramzan Kadyrov représente tout. La constitution, les lois, le code pénal, tout ça n'a aucune valeur comparée à la phrase « Ramzan a dit ». Si Ramzan a dit « tuez-les tous », eh bien ils seront tous tués. Sa parole prime sur notre constitution. Ramzan a transformé son peuple, jadis si fier, en un peuple qui a peur de son ombre. C'est une sorte de Corée du Nord sur le territoire de la Fédération de Russie. Le Comité contre la torture est une ONG russe qui lutte contre les mauvais traitements dans les prisons. Ils sont un groupe de plusieurs dizaines de jeunes juristes à travers la Russie. Depuis 5 ans, ils ont ouvert un bureau à Grozny. Pour des questions de sécurité, l'équipe est russe et change tous les mois. Le comité est régulièrement menacé par les hommes de Ramzan Kadyrov. C'est un lieu unique en Tchétchénie où des familles longtemps terrifiées osent venir témoigner de la répression d'État. Посмотрите, как они его пытали, вот это все. Палец даже отрезать ему на ноге. Вот таким образом они добиваются то, чего они не делали, заставляют. Этот случай, он, конечно, жуткий, но я вам могу сказать, что хотя бы дети живые. К сожалению, в большинстве наших случаев люди просто не возвращаются после этого. У нас даже интересно, знаете, какая забавная ситуация. Человек пропадает, молодой человек, родители начинают искать, пропал, похитили, все исчез. Звонят, слава Аллаху, он в тюрьме. Я серьезно говорю, я не шучу. Слава Аллаху, он в тюрьме. Когда он попадает в тюрьму, он хотя бы будет жив. И через какое-то время он, возможно, вернется. Но, к сожалению, такое бывает не всегда, очень многие не возражаются. Дойдите, конечно.
Вот это господин Апти Алаудинов, начальник полиции, заместитель министра внутренних дел. Правитель сказал, вы понимаете, про какого правителя речь? Вы понимаете, что это не сами делают, что это посыл властей идет? Начальник полиции дает команду начальнику РУВД. Ici, si tu n'es pas d'accord avec quelque chose qu'a fait Kadyrov, tu deviens l'ennemi de toute la République. Et tu dois être anéanti. Notre clan n'a pas soutenu Kadyrov. Il était même contre ce pouvoir. Comme nous sommes de la même famille, nous sommes aussi soupçonnés. Tout mon clan est peu à peu décimé. Ils disparaissent la nuit, les uns après les autres. On retrouve leurs corps criblés de balles. Et le pouvoir prétend avoir tué des combattants. On a peur de résister, de dire que l'on est innocent. Ce qui fait le plus peur, c'est que tous se taisent, comme si on attendait quelque chose de plus terrible encore. C'est comme à l'époque soviétique, sous Staline. L'exécution en masse des ennemis du peuple. Смирно! Равнение! Середину! Tout ce régime fonctionne avec un seul but. Comment rester le plus longtemps possible au pouvoir. Et pour conserver ce pouvoir, tous les moyens sont bons. Ici, c'est la terreur au nom de la lutte anti-terreur. La lutte contre le terrorisme doit être menée en permanence. Parce que pour rester en place et diriger, M. Kadyrov doit maintenir les gens dans la terreur. Pour cela, il lui faut un appareil répressif. Et cet appareil répressif a besoin d'un grand soutien financier qu'il ne peut recevoir de Moscou qu'en échange de la lutte contre le terrorisme. C'est pour ça qu'il trouve toujours des terroristes et que les gens disparaissent. Pour chaque élimination de terroristes, le fonds Kadyrov percevrait 14 000 euros. J'imagine que même s'il n'y a plus de terroristes, pour une somme pareille, ils en trouveront toujours. Et ils continueront d'éliminer les gens pour recevoir de telles récompenses.
Мы сегодня с радостью, с удовольствием готовы принять, готовы, просим всех ребят встать на истинный путь. Путь возрождения нашей республики. Сегодня это быть в авангарде, идти впереди. Достижение Рамзана Ахматовича Кадырова в первую очередь это то, что вот эти ребята по мирной дороге, без блокпостов, по красивому городу, по гордости нашей республики, может собираться где хочет. В сквере, в парке, в кинотеатре, в торговом центре, в небоскребе. Мы можем собираться. У нас никого из наших молодых ребят никто не забирает, никто не взрывается на минах. Он приложил максимум усилий, чтобы мы жили спокойно. У нас мирное небо. Считаете ли вы, вот, что нужно было Рамзану дать Нобелевскую премию мира? Но я считаю и уверен больше, чем на 1000%, и этот зал поддержит меня, что он заслуживает эту премию больше, чем Барак Обама. État policier aux allures de village Potemkin, où l'homme nouveau renaît. Cité de verre et d'apparat, qui entretient l'illusion que les plaies de la guerre sont effacées. Pourtant, la violence s'accroît. Le régime arrête des milliers de jeunes dans sa lutte contre ceux qu'il appelle les terroristes. Ces derniers temps, la traque de l'ennemi du pouvoir dérive vers l'arbitraire. Les enlèvements s'accélèrent et s'étendent à présent aux femmes. Они только хотели работать ради своих детей, их обувать, одевать. Когда ты узнала о пропаже своих дочерей? Мне позвонил участковый, какой-то участковый позвонил, Султан. Ты что, так свободно сидишь, живешь без ничего? Твоих дочерей нету. Мол, здесь море крови и осколки от пули. Тогда я удивилась, я сказала, может, я приеду, это участковый. Они работали в мойке Гелген. Тогда я поехала к дочери, оттуда мы туда поехали. Все у них, которые они жили в постели, все перевернутые были. Ну, потом они помыли там, кровь вымыли и осколки забрали оттуда. Тогда нам сказали, мол, военные машины заехали, около 10 штук. И они, мол, сказали их помыть машины. И у них там начали крики, плакали, орали друг другу. После этого мы ничего не знаем. После этого мне очень плохо стало. Но я знаю, я сама не могу ходить. Одна внука я сама воспитываю. А двоих я не могу видеть. Я живу
страх. После этого они забрали, когда мы резали урбан, мальчика забрали, избили, привезли его. Сказали, мол, насчет девчат, что-то ты скажешь, мы тебя убьем. Скажи, что ты их убил. Я не знаю, как мне жить, в какой стране я живу. Я никому плохого не сделала, только воспитывал своих 7 ребенок. А я глубокая. Ей, как куда-то кажа. А видно, возвращаем, что навезом, куда-то навезом. А видно, возвращаем, что давайте. А то так он чей хада. А да, амире чей хада, чей не измере. Пир дает. ما تسوي خوب شمت شاشي إيه أمير يوري باك ما منزل ها يا هذا البشر كانت مرمي كانت بقى ولا ضوالي ولا قدر هرش خير مرعي جميل عندك إيه ما تدي داد سنة بالوساس دير بالوساس ناس وركاوة سنة دير بالوساس واللي دعوة بالوساس دير ما تصادم دار دين البيل وقاخير إيشات دير كره دريجي بيود سوني كره دادله دار شاعكمو خير دار يهيو سأصر دم وغربات ياخذ شنو قشتو سنغير الله قشتو سنمسك الله قشتو سعير واخر قشتو خاغن والشي غير بالبوسواتر السيتي وحكر ولد ديدو خخلهم خدينا قشتو شنو غير التش دينا بتوزع شنو غير mücahit yerli dini dayıoğlu zakım bu kerdene var. Evet çünkü öyle. Doğmadı. Sanma var doğmadı. В каком месте, где или леса-то много, озера-то много, горы-то какие думаю, высокие горы, не найдешь, куда пропал, куда увезли. Для своей ради цели думаю, использовать их. Но использовали хоть бы домой отпустили. Или умерших где-то бросили бы, чтобы похоронить их туловище-то. У нас же обычай. Если ты говоришь, да, то ну шадит. Я говорю, рано у нее дали. Дину халдежем.
يوقف تدوق عشان يوقفوا وحيك شو قليل استقبل مش تيسترخ بينخرخ تامش مش مهمات لا ما نقاشنا هو نقاشنا شش كيغر داوني سو يردان الحمد لله سبيري حقق بورباتكوش سبيري حقق تو تقتير أسيش وغويل نقطع سخ شاشي طهر والله ده هو هتقاش كده شاشي لا قد والدهم ذات ولا عندهم يقن لا قد يقن سيدي سات سامس وسمس 13 ومستك دقيق يا جماعة الشقر مبارك زرقان سنة أخيرك شنا لول ساشد فوق ويروش Politique de la terre brûlée, vertige du cycle de la violence et des disparitions. Les hommes et les femmes sont engloutis dans ce no man's land silencieux de l'oubli. Le régime interdit d'évoquer les disparus d'aujourd'hui et de se souvenir des morts de la guerre. Le pouvoir veut aussi interdire la mémoire de toute identité tchétchène passée. Pour la première fois dans l'histoire de la République, Ramzan Kadyrov a interdit la commémoration de la déportation du peuple tchétchène par Staline. Obsession de satisfaire le Kremlin et surtout ne pas gâcher la grande fête des Jeux Olympiques de Vladimir Poutine. День окончания Олимпиады в Сочи, совпадающий с 70-летием депортации чеченцев ингушей, имеет глубокое символическое значение. Но не менее естественно воспоминание трагического прошлого, которое коснулось всего депортированного народа, потерявшего более трети от своего общего количества. Une poignée d'hommes et de femmes osent défier le régime et l'interdit. Des intellectuels, des députés, des artistes participent à une conférence sur la mémoire organisée par Ruslan Koutaïev, un ancien membre du gouvernement et un intellectuel respecté. وين نقطي ميلدو وين لا يخرجك ميلدو وين يعطنش خيربو وين يخيس واش خيربو برضو يكون جعار نشوي قنا كل شو دولا والله وين عمو مير تيرجو Les principaux organisateurs de la conférence seront convoqués le soir même chez Ramzan Kadyrov, menacés et passés à tabac pendant des heures. Ruslan Koutaïev prend la fuite. Au quartier général du comité contre la torture, tous sont mobilisés autour de ce qui va bientôt devenir l'affaire Koutaïev. Igor Kaliapin, le fondateur du comité, connaît Ruslan Koutaïev depuis plus de 15 ans. Il a été alerté dans les heures qui ont suivi sa fuite.
Koutaïev m'a appelé. Il m'a dit « On me poursuit à cause de la conférence. Je suis convoqué chez Kadyrov. Ils peuvent m'arrêter à tout moment. » Une heure après ce coup de fil, des gens armés sont venus à plusieurs voitures. Des Toyota Camry noirs, immatriculés EEE. Ce sont des voitures de l'administration présidentielle. Ils l'ont embarqué dans la voiture et sont partis. Le lendemain, le 21 février, on a appris que Ruslan Koutaïev était arrêté et était accusé de possession de drogue en grande quantité. Il avait soi-disant 3,5 grammes d'héroïne sur lui. C'était évident qu'il n'y avait aucun rapport entre lui et les drogues. Parce que Koutaïev n'a jamais fumé, ni bu, ou encore moins pris de drogue. C'était évident que ces drogues étaient un prétexte pour le poursuivre en justice et l'inculper. Il s'est fait tabasser violemment par 2 personnes. L'un est surnommé Lord. C'est un haut dirigeant, le bras droit de Kadyrov. Et le deuxième, c'est Alaoudinov, le vice-ministre de l'Intérieur. Après l'avoir tabassé, ils l'ont torturé à l'électricité. Ils lui ont mis un couteau sur sa poitrine et un autre sur sa gorge pour l'empêcher de bouger. Il savait qu'au moindre mouvement, le couteau pouvait s'enfoncer dans sa gorge. Koutaïev a compris qu'il pouvait le tuer, le tabasser à mort, le poignarder à mort avec ce grand couteau. Et alors Ruslan Koutaïev a fini par avouer. Ils lui ont montré les photos de sa maison, de ses proches marchant dans la ville, de son neveu qui vit à Moscou. Ils lui ont dit, tu vois, nous surveillons tout le monde. On contrôle chaque pas de tes proches. Et si jamais tu oses dire qu'on t'a torturé, tes proches seront les premiers à souffrir. В смысле, мы уже выехали из нее. Движемся по направлению к вам. Если что, ну, мы к дому Руслана подъедем, вы не там? Вот, если что, мы там какую-то часть вещей сможем увезти, если у вас там с транспортом. Для того, чтобы сократить рычаги давления на потерпевшего, мы предприняли вот такую попытку вывести его родственников пока что из этого региона. Девять человек. Детей сколько? Человек 6, наверное. Прямо в аэропорту будет встречать человек с табличкой «Санаторий Южный». То есть он вас будет ждать там на выходе из самолета. Предварительно забронировали на месяц. То есть там уже в крайнем случае месяц вы там минимум пробудете. Вот. Мы надеемся, что раньше все решится.
Руслан Кутаев пошел против власти, то есть он нарушил императивный запрет, то он, по сути, является диссидентом. И поскольку здесь очень мощная система круговой поруки, то если в семье есть один диссидент, другие автоматически тоже становятся диссидентами. Конечно нет, вот должна подъехать машина, она за нами ехала. Ё-моё, там сейчас регистрация уже закончится. La pression est énorme. Difficile de savoir ce qui va se passer maintenant. On verra bien. On verra ce qui nous attend. Ce qu'ils vont décider. La procurature, le tribunal, tout ça. Pour l'instant, rien de bon qui s'annonce. В Советском Союзе честность, признание, они думали, что на работе все благополучно. Сегодня лучше, завтра лучше. Оказалось, все наоборот. Богатые смеются, радуются. А бедняга, как говорится, плачет и будет плакать. Всю свою жизнь будет до последнего, пока в могилу не уйдет. Они могут приехать или забрать его, или прострелить. И выкинуть где-нибудь на стороне. Вот что они. Сразу оттуда. А что им? Безразлично им. Никто не узнает, никто не будет искать. Следа без следствия пропадет. Это таинственно же они делают между собой. Это же банда. Что я могу сказать? Так она приспособлена или система, я не знаю. Доказательства нет, оправданий нет. Что делать, я не знаю. Règne de l'impunité, négation du passé, réécriture de l'histoire. Désormais, l'histoire officielle tchétchène commence avec le règne de la famille Kadyrov et l'arrivée au Kremlin de Vladimir Poutine.
Seuls, les noms des Tchétchènes qui sont morts en se battant aux côtés de l'armée russe sont désormais honorés. Les combattants indépendantistes sont des traîtres. Le souvenir des 150 000 civils disparus pendant la guerre s'efface sous la machine d'État. Tout comme sont enfouies les tombes des dizaines de milliers de Tchétchènes morts lors de la déportation stalinienne. Подожди-ка, тут какие-то утолщения есть. Смотри. Смотри. Вот посмотрите. Вот смотри. Вот как могилы вот эти. Вот смотри, вот она идет траншея. Да, вполне возможно здесь люди, потому что... Вот она видите, идет траншея. Вот возвышенность. Вот посмотрите. Вот возвышенности. Вот, жилой метрик. Жилой. И вот эти вот трупы видишь? Вот первый трупы. ряд. Вот трупы, видишь? Вот. А вот эти вот, видишь, канавы шли. Еще сзади меня канавы шли. И вот это вот весь круг вот так вот и шло. Видите, вот канавы. А вот это вот видно, что вот это вот жилое место. И представьте себе, отсюда вот до того дерева, если в одном траншее сколько человек? Примерно по моим подсчетам 300-350 человек было в одной траншее. В одной траншее. Значит, где-то больше 1000, 1500-2000 человек здесь захоронено. Потом, когда я была, еще привозили. Некуда уезжать, некуда увозить. На, ты увозил что-то. Здесь должно было быть мемориальное кладбище, если бы у нас думали бы о людях. Это те, кого некуда Власть заинтересована, чтобы мы это забыли. Потому что мы свидетели, если мы забудем, молодежь не будет знать. Тогда надо расследовать, кто совершил это. Тогда надо судить тех, кто организовал концлагерь, тех, кто расстреливал, мучил, пытал людей в концлагере. Этого власть пока не хочет делать. Они же не хотят сами себя судить. Вот это, наверное, Малика, от этих следы... От дощечек вот этих. Да, от дощечек. Смотри, вот, смотри. Да. Следы остались. Топором делали? Да. Это дерево тогда было маленькое, здесь прибивали дощечка. Номера были, номера трупов, которые были захоронены. Вот след, вот там, вот смотри, вот здесь тоже. Вот на каждом дереве есть след. Вот смотри, Малик, вот оно. Дерево выросло, да. Осталось. Вот. Власть не помнит, люди многие забыли, а дерево помнит, как все, что было. Она запомнила и осталась на нем отметка, что какой-то человек вот здесь захоронен. Жаль, что не может разговаривать. Au fil des semaines, l'arrestation de Rouslan Koutaïev est devenue une affaire d'État. Ramzan Kadyrov passe à l'offensive sur les chaînes de télévision locales, toutes sous son contrôle. À ses côtés,
les 2 personnes qui ont torturé Ruslan Koutaïev, le vice-ministre de l'Intérieur Abti Alaoudinov et le tout-puissant Lord, le chef de l'administration présidentielle. Вот тут же дохточки ночью, что как он никто не живет у нас в республике. Откуда он деньги? Из Ханбомных, так сказать. Бомбных, так сказать. Из Долга держать. Это не так, полиция. Вот Ханбом. Вахан, Каляпина, Бегабик, но. Путищина, Улядина, Гей, Бенядина, Гей, Харина. Вахан, и не он путищина. Там решение, он сейна. Вот как. Вы тут, вот там есть пятилуальный. والله بالله بالله تحسن فوق الله لا نوعنا تعودنا تقوى سبب وقرب تشوف تنافس وأوجع نوع تأرد تعال حدثنا في نوع بعض بس لكل طلع دكتور طلع استوى على الإسلام Да, это на блокпосту. Да, вот я стою крайне справа. Это водитель наш. Это вот мои ребята из моей группы. Это фельдшер. Вот я. А это вот командир батальона Серегин. Ну, это вот в таких условиях мы жили. Это экипаж вот БТРа. Чечня, 2000 год. Вот это место, где сейчас Шалинский рынок. Сейчас там как уже все изменилось уже? Piotr Zaïkine a servi comme lieutenant dans l'armée russe pendant les 2 guerres tchétchènes. Devenu avocat, il a défendu les Pussy Riots. Habitué au procès médiatique d'opposants du régime de Vladimir Poutine, il revient pour la première fois en Tchétchénie pour défendre Ruslan Koutaïev. Подпись его. Раз. Его подпись, да? Похоже, своеобразная, да, с загогулинками, да? Такая плавная, да? То же самое. Раз, загогулинка. Она у него плавает, но росчерк, принцип росчерка другой, да, видишь? А теперь фокус-покус. Это что за звездочками? А теперь читай, под чем он якобы подписался. Это карманное наркотическое средство, которое... То есть якобы он был осведомлен, что он положил себе в карман. То есть они, понимаешь? А в допросе он говорит, что я не знал, что это такое. Что ты хочешь с этого извлечь? А я хочу сначала покружить, погонять их на этих вопросах, да? Что делали, каким образом, устанавливали, не устанавливали. Изначально было предвзятое отношение, это можно. И ставить под сомнение объективность расследования. По любасу должно быть следовали. Ближе к концу посмотрим. On est revenu car c'était trop dur. Leur père leur manquait trop. Moi aussi, mon mari me manquait. On était loin, on n'avait plus de nouvelles. Ici, chez nous, on est plus près de Ruslan. Chaque jour, les enfants demandent « Quand est-ce que papa va revenir ?» Ici, si tu veux vivre, il faut garder le silence. Il ne faut pas exprimer ton opinion. Si tu te tais, tu peux vivre.
Si tu ouvres un tout petit peu la bouche, tu vas en prison. Ils te mettent de la drogue dans la poche et t'embarquent. C'est ça la loi chez nous. Pour la plupart des gens, la Tchétchénie est devenue une prison. Je m'attends à ce que ce soit très difficile. Il va falloir se battre pour qu'on nous entende. Notre pays a déjà connu l'horreur des condamnations sans jugement. Il semble que ce soit toujours une réalité ici. C'est un long procès politique qui commence. Celui d'un homme qui a osé résister au système. Fausses preuves, corruption des policiers, témoins intimidés. Le pouvoir veut faire un exemple et étouffer tout esprit de résistance. То есть на самом деле это удовольствие надолго, но затянется точно. К сожалению. К сожалению, да. Поэтому надо набраться сил и терпения. Я преступлений не совершал, что это есть подложное дело. Правда должна быть в любом случае выявлена, и я думаю, я надеюсь, что это произойдет. Но если не произойдет, ничего страшного. Если не сегодня, это произойдет завтра. Ну, может быть, эту оценку будут давать наши дети. Я пригласил своих мальчиков, чтобы они видели меня вот здесь. Но чтобы они видели и других тоже. И они должны это запомнить. Они должны это держать в уме. Они должны знать, что завтра должно наступить. Обязательно должно наступить. То, что там Следственное управление Следственного комитета, прокуратура, суд, как мы наблюдаем, явно находится в подчинении лично у Рамзана Ахматовича Кадырова, ну, это совершенно очевидно. До тех пор, пока присутствует страх, пока существует частная армия Кадырова в виде МВД Чеченской Республики, да, там она уже... Там ничего не изменится. Потому что его частная армия теперь пополнилась и прокуратурой, и Следственным комитетом. То есть последнего более-менее независимого руководителя Следственного управления, Следственного комитета, он прослужил неполных 6 месяцев. И был отправлен в отставку без объяснения причин. Просто возникает абсолютное недоверие к власти у людей, да? Потом просто у людей возникнет вопрос, а зачем нам такая власть? Рано или поздно. Если нет власти, то значит власть им не нужна. Просто пора уже задуматься в Москве, может пора уже немножко вправить мозги и поставить их в нужное место. Toutes les sphères de la société sont sous contrôle du nouveau petit père des peuples. Rien ne semble lui échapper. Un pouvoir absolu, sans partage. Par la terreur et par l'argent, il s'est rallié les clans et l'apparence d'un soutien populaire massif.
Ramzan Kadyrov instrumentalise les traditions les plus anciennes et les met au service de l'idéologie d'État. Accepter et survivre. Sous le règne de l'arbitraire, des failles infimes se dessinent pourtant. À force de violence, certains osent mettre en cause le clan au pouvoir. Ici, aujourd'hui tu es vivant, demain tu es mort. Avec cette politique, ils poussent les gens à se mettre dans l'opposition. Avec leur méthode, ils finissent par fabriquer des futurs combattants indépendantistes. Personne ne peut supporter ça aussi longtemps. Si on ne change pas de dirigeant, rien ne changera jamais dans cette région. Avec ce procès, j'ai compris qu'en Russie, pas qu'en Tchétchénie, l'homme n'est rien. Il a moins de valeur qu'un animal. Et le peuple accepte, accepte. Mais quand est-ce que l'homme russe va se lever pour dire « ça suffit » ? Il est temps de réagir. Moi, je vais partir d'ici. Je vais prendre mes enfants, mes neveux, toute ma famille, et on va partir d'ici. Ils ne nous laissent plus vivre. İslam. Xanız mich doğuştuk ha? Mich doğuştuk. Hani Slovaka? Ha? Пепе суди doğuştuk ha? Ha? Таган точно ходил, что Пеп вулит, это вулит. Суд говорил, что там последний судью. Вэльта. Если мы вместе приедем. Це вдає могла. Це мов'яняве, морити уду, халам дахар. Морити удове. Марнаш мадесня дикти. Це він. Пепіцяні машина халам дахар уду. Морити. J'ai le cœur qui fait comme ça. Je me demande comment sera le trajet du retour. Ce monde est tellement cruel.
Si j'ai bien compris, ils ont rendu visite à Ruslan dans sa cellule il y a quelques jours. Lord est d'abord allé voir Piotr à l'hôtel. Ils ont eu cette conversation nocturne. Ensuite, de l'hôtel, il est allé à la prison où se trouve Koutaïev. Et là-bas, la conversation s'est poursuivie avec des coups de poing. Ils sont devenus complètement fous. En fait, leur message à Ruslan était le suivant. Tout le monde te connaît ici. Tu es quelqu'un d'important. On te connaît en Russie, à Moscou, en Occident. Mais nous, on s'en fiche. On fera de toi un drogué. Et personne ne pourra rien y faire. Aucune organisation russe ou internationale ne pourra te sauver. Это же не отсюда. Это просто усиление какое-то. Не знаю, может кто-нибудь припрется из... Ну, не срая дело. Всем здорово, алхамдулилля. Нормально. Буду дождь, вот я слышу. Да? Привет. Мы с тобой детально проработали, потому что там всякое может появиться. Мы же не знаем, как это. Думаю, мы скоро получим ответ, каковы будут результаты всех этих деяний противоправных, естественно. Ладно, тогда посмотрим. Ну, такой дерзкой фабрикации еще ни разу в жизни. Я не знаю. Мне кажется, они сами осознают, и они понимают, что такую, скажем, серьезно подделанную работу, что все-таки с этим им надо будет этот крест нести, и это надо будет в конце концов как-то. Кому-то в любом случае надо будет отвечать. В любом случае, то есть ты знаешь, что все только начинается, то есть они подавятся они этим твоим сроком. Подавятся они этим твоим сроком. Ну, в любом случае, я совершенно не сомневаюсь уже. Они очень беспокоятся, когда их фамилии где-нибудь называют, публикуют. Будет. Они на дом, где он кутается. Что один, что второй. На самом деле, тот уникальный случай, когда все понимают, что есть на самом деле. И вопреки этому пониманию сейчас делают и поступают так, как они поступают сейчас. Приговор. Именем Российской Федерации от 7 июля 2014 года. Город Урус-Мартан. Совершено преступление, которое является тяжким по степени общественной опасности. При таких обстоятельствах, в целях восстановления социальной справедливости, а также в целях исправления осужденного и предупреждения совершения им новых преступлений, с учетом всех заслуживающих внимания обстоятельств по делу, суд приходит к выводу о назначении подсудимому наказания в виде реального лишения свободы и не находит оснований для назначения более мягкого вида наказания. Суд приговорил признать Кутаева Руслана Вахамдиевича виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 2 статьи 228 Уголовного кодекса Российской Федерации, и назначить ему наказание в виде лишения свободы сроком на 4 года без штрафа, с ограничением свободы сроком на 1 год, с отбыванием наказания в исправительной колонии общего режима. Я, в принципе, понимал и предполагал, что меня ведут к реальному сроку. Ну что, будем дальше сражаться, воевать. Ничего не поменялось, все нормально. Ладно. Вперед.
Жду тебя. В конце недели встретимся. Добро. Хорошо. Давай. Давай, ты к ней гойти. Давай, şunu masanın değeri koy. Amin. Değeri koy. Давай, давай. Ой, шарик, шейнучек, таешь, все. Собака воет, караван идет нам. Комментарий могу говорить сразу, потому что я там не буду. Но власть того и хочет, чтобы нас не стало. Вот если мы не будем этой проблемой заниматься, если мы не будем искать их, они довольны. Нам год один раз 3 часа дают, а мы день и ночь стояли бы, просили бы своих детей. Конечно, бы расстреляли, а кто разрешил бы? Не разрешили бы. В Аргентине вот эти военные, которые убивали этих людей, они судят их сегодня. А зато наших не судят, военных, которые нас уничтожали. Должно прийти время. Зато их матери добились. Они ответят перед Богом. Отвечают виновники. А мы не имеем права. إن شاء الله رحمة تيور درجانا يوري مباركة يوري أمير دي تحمل ده مقطعات مباركة درجاني وات قد وي خدن داخر دودي دي وشداد وقو يش أمير لوزوش أمير داد الله دوش إيش تواخر قوة شوي وإيش داد مقلوح مبارك تاين درقان تاين داد وقوم يش داد وقت شيء غير بشواتر أشد تياغ هار دقيين إيش ما يرسون ديونا سنكيرن ديونا دق دوقه بقن دعخ كخنيا لا ملاد واستنى ويلنا شيد واش شيلر تشوم حرتدوك جاهيد واش دنيا ملدي دشمل بالريك خلي تعرض بو خوش دوقت طلا كرتي وقيد واش مال قيلا وابل سوريا ديتش حيا الخوش يقشاخ يتلم سولا أما بيدا بعد وقونا خلار عاج الله تسلريك حقايو إلا كانت عاج الله لدخا نردين اشتوي دردو يخاتي عنا